Стучит, гремит, на пороге стоит. Стучит. Вы не видите возможности в своей жизни, уже так расслабились, потеряли веру в то, что есть еще один шанс. А вы не видите возможность, потому что у вас завышенная планка. Гремит. Вам покоя не дают чужие результаты, а вам надо посмотреть на себя, послушать свой внутренний голос, свою интуицию. На пороге стоит. А на пороге вам стоит помощь. Хоть вы уже и не верите в то, что у вас есть силы, вы можете собраться с силами и решить этот вопрос. Вам надо послушать свою интуицию, поверить в добро. Сердце успокоит. Сердце успокоит помощь близкого человека. Вам надо сделать правильный выбор, кому обратиться за помощью. И это упрочит ваше финансовое положение.